Получается. Достояние Твое. Аминь.
помолимся. Господи, помилуй. Благословляй, благословящий Тебя, Господи, стесняй на Тебя уповающий, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполни церкви Твоей, сохрани святилюбящие боголепие Дома Твоего. Ты тех воспрославив божественную силу, не остави нас, уповающих на Тебя. Мир Твоему даруй церковь, Твоим священникам, всем людям Твоим, яко всякое даяние благо всех дар совершен свыше, исходя от Тебе, со света Тебе славу, и благодарение и поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Благослови Господа на всякое время. Выну хвала Его во устех моих. О Господи, похвалится душа моя. Да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его в кубе. Взыска Господа и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Все нечего зла и Господь услышай, и от всех скорбей Его спаси. Ополчится ангел Господень, окрест боящихся Его, избавит их. Кусите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает нам. Бойтесь Господа, все святые Его, яко не смешение боящимся Его, богатер нищаша и залкаша. Взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. Кто есть человек, хотя и живот, любит не видите благи. Удержи язык твой от зла, и русь не твои ежени глаголотисти. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни направленные, и уши Его молитву их. Лице же Господне на творящее злая, еже потребите от земли память их. Возваша праведнее Господь услышай, и от всех скорбей их избави. Близ Господь с сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведны, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едино от них сокрушится. Смех грешников люто, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него.